Агора является большой квадратной покрытии, разработан колотравы Сантьяго, расположенный в комплексе города искусств и наук в Валенчия, между Пуэнтой Дель Исуд Дель Йорги и Лациана Графиц. Он открыт в ноябре 2009 года с с сообщества Валенчия открытой мировой туры ATP 500 турнира. Его структура металлических и покрыта синий тринкадис и стекла. Он имеет высоту 80 метров и занимает площадь эллиптической 5000 квадратных метров. Ее форма напоминает, согласно собственной колотравы, два переплелись руки как агора состоит в его верхней части мобильных крыльев, Пальцы в сравнении руки, которые позволяют фильтровать количество света, который входит в ваш интерьер.